Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: как здорово, что все мы здесь. Мне очень здесь нравится, здесь очень классные мероприятия. Всегда стараюсь во всем участвовать, чтобы были более продуктивные дни. То есть мне абсолютно все нравится. Все вожатые очень позитивные, веселые, у них креативные идеи. И просто люблю особенно мою Валерию с Павлом Валерьевичем. Я у них уже 2-й год. Они самые лучшие вожатые просто. Я была и в Солнышке, и в Спутнике. В Березке, мне кажется, лучше всего. Здесь очень классно, атмосферно. Просто я люблю Березку. Хлопаем! Хлопают все! А давайте громче, хотя бы припев. Районы, слепые, массивы, я ухожу. красиво, районы, кварталы, жилые массивы, я ухожу, красиво. Между нами хочу с тобой говорить, быть не с тобой перестать, нас не измерить на глаз. Зачем мы давим на тормоз? Вопрос извечный. Я понемногу с ума. А эти ночи в Крыму, если встречу, писклявый твой голосок, что я куда несут обо всем на FM волнах. Все вместе. Обои черная. Посуда нас хрущевки двое, то мы откуда Кофеек, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сдвинут. Проигрыш, ждем немножечко. Давай вот так посидим до утра. Не уходи, погоди, но мне пора. И если выход один впереди, то почему мы то холод, то жара? Раскладывать по местам и поворачивать вспять. Прикосновение плавили твой металл. Ты элемент номер 5, не дать не взять. Идет к финалу игра. Кто знает, подпеваем. Хрущевки двое. Почему я на день так сдвинут белые обои черная посуда нас в хрущевке двое. Кто мы, откуда? А лето цвета неба огромное и синее, а лето цвета солнца золотом расшито. Я выбираю жизнь в Каире, я выбираю жизнь в Каире.
Аплодисменты! Аплодисменты! Тебе крайне важен путь. Я умираю, когда вижу, точно вижу, мне некому здесь. Я так боюсь не успеть, хотя бы что-то успеть. Замороженными пальцами в отсутствии горячей воды. Заторможенными мыслями. Давайте поаплодируем им еще громче. Вот, настал у нас финал нашего костра, костер уже затухает. Глаза и подумать о самом заветном желании, это, конечно же, вернуться в наш лагерь. Подумать, чтобы оно исполнилось. Пока наш костер дотлевает, мы будем каждый отряд подходить и загадывать желание. Когда отряд уже отходит от костра, мы будем желать им приятного аппетита и выражать на второй ужин. Первый всегда первый. Так, ребята, давайте уже не задерживаться, у нас еще 6 минут, мы продолжаем. Микрофон. Давайте первый и второй отряд. Второй, вот прибежать. Давайте закроем глаза и 10 секунд подумаем. Я не вижу Майи Валерьевны. Вспоминать это нужно, забыть, выкинуть из головы, пройти этот этап и идти дальше. Скажем друг другу спасибо, поаплодируем четвертому отряду и пожелаем им приятного аппетита. Со многими еще увидимся и попадем на одну смену и в один отряд. Поаплодируем вам и сами себе, и мы 607 тоже им поаплодируем. И пожелаем вам, 5-й отряд, приятного аппетита. Дайте выбежит Артем Витальевич. Оп, закрываем глазки, 6-7 отряд. Подумаем о том, что еще и не раз, еще может и 10, и 15 мы приедем в этот прекрасный лагерь. Потому что вы еще самые маленькие здесь. Самые быстрые, шустрые, энергичные ребята этого лагеря. Но уже совсем скоро будете самыми старшими и самыми взрослыми ребятами. Откроем глазки, посмотрим друг на друга, обязательно запомним друг друга, чтобы потом не потерять друг друга, приезжать снова и снова в этот прекрасный лагерь и встречаться со своими друзьями, вспоминать, как вам было круто в 7-м и 6-м. Аплодируем сами себе. Жизнь не кончится завтра, она у нас будет длинной, но ты успей все сказать мне, пока мы молоды, пока мы любимы. Ты не бойся быть слабой, а я с тобой буду сильным, ведь жизнь не кончится завтра, пока мы молоды, пока мы любимы. Когда нам будет серьезно за 30, бояться будем в кого-то влюбиться. Размеренный шаг у взрослой жизни, достигнуты цели в порядке мыслей.